Итоги зимовки эвкалипта припудренного с укрытием от ветра. Здесь ветер оттуда дует, сквозняк. Там восток, вот там север. С севера, ну, с севера, грубо говоря, с северо-востока закрыт он, но с востока, когда дует, продувается хорошо, сквозняк, короче. Посадил тут ему калину лавролистную, может она как-то будет защищать, плюс-минус. Ну, короче, суть в том, что молодые ветки вот до какой-то вот сантиметров, сколько здесь, 25 отмерзло, листья, соответственно, тоже вот, сухие внизу. Вот. А было минус 13 с ветром. Я на него накинул так защиту просто, чтобы его не обдувало. Ну и вот что получилось. С этой стороны дул ветер. Вот с этой. Здесь поврежденные все листья, а с этой стороны, соответственно, не было ветра. Это вот цвет листьев видно. В общем, они живые. И самое главное, что вот эта ветка живая. Самое главное, что он уже пошел в рост. То есть вот почка раз. Это верхняя почка. Вот почка 2 просыпается. 3. Ну, короче, все хорошо. О, это вообще вон уже раскрылось. Вот. Ствол выжил, значит, минус 13, минус 14 даже было, ну 13,8, но скорее всего с ветром можно было считать, что больше. Вот стволы выдержали. Это вот высота где-то около 1,80 м, наверное, он отрос за лето. В прошлом году он отмерз полностью на пень. Вот был один ствол, и он отмерз. Теперь отросло у него вот сколько стволов. Но я оставлю какой-нибудь самый большой, самый такой красивый. А может, все 3 оставлю. В принципе, без разницы, они вроде. Вот единственная морозобоина. Такая небольшая. С этой стороны как раз с ветреной. Корень. Все эти ветки толстые, все живые. Цвет зеленый, вот аж до самого верха. Вот такая красота. Надеюсь, боковые ветки у него из пазух где-нибудь здесь начнет он куститься, а может и нет. В принципе, какая разница? Даже если не начнет куститься, все равно он будет вверх расти. Подвяжу его. Вот такой вот эвкалипт припудренный, полувирулента.